Каже, Михаил Шумахер, блядь. Пошов! Да. Говорит, Михаил Шумахер, гонка на выживание. Говорит, я щоранку по 50 ёбнул тряпочек опять. Каже, аиста свого хапаю и нормально насыпаю, блядь. Это пизда. Пошел! Давай! Говорит, хуярь, хуярь, ю-ю. Слышишь, что? Тихо, тихо. Да надо, ну все женские. Каже, пішов нахуй. Да. Поїхали. Ти. Ля. Что, мы не были нахуй дикого не будешь? Ты что, да он больной, ты же не видел?